Я ем стекло на обед, у меня выбора нет. Стекло, как чипсы жую, вот такое наказание. Стекло с кетчупом ем, изрезан жикотей. Да это мои мучения в аду вместо сахарной ваты. И ем стекловату, мне режет рот, а бесу все равно. Я ем стекловое окно уже очень давно, запивая литром кваса. Ем осколки стекла, груши я не ем. Лампочки жую, карамель не ем. Ем жидкое стекло. Чем же заслужил проклятие такое? Кто-нибудь скажите, только лихо мне поминайте.